Привет! Мы сегодня выбрались на 3 дня сюда, в горы. Смотрите, какой лес. Говорят, в Бельгии леса нет. Смотри. Видишь? Люди говорят, что в России, говорят, нету у нас ничего. А я говорю, что есть. Вот показываю всем, какой лес. Вот сейчас в гору идем. Черт меня понес в эту гору. Тут так высоко идти. И устаешь же. Но ничего. Старый конь борозды не портит. Ой, чуть не упал. Вот такой лес, вот дорога. Куда пойдем? Старый конь борозды не портит. Мы еще покажем всем. Смотрите, какой лес. Вот здесь мы будем находиться сегодня. Что у нас? Пятница, суббота, воскресенье. Это еще 2 дня. Все буду показывать вам. Вот такой вот лес. Сейчас дальше пойдем. Где-то должна быть там стоянка. Оттуда будет видно весь город, небольшой поселок, река, как на ладони. Сейчас немножко дальше я вам покажу. Вот что интересно хотел показать. Видите, вот эти зеленые столбики? Здесь такая гора, она пустая же. Старые деревья здесь все вырубили. А вот эти вот столбики стоят зеленые. Это новые молодые саженцы. Видите, сколько их? Вот они, 2 ряда здесь. И пошли вот так наверх. Я думаю, для того, чтобы вот эту гору держать, чтобы не было никаких оползней. Видите, как аккуратно они это все сделали. Аккуратно-то, аккуратно. Ну, дорога пошла опять в гору. Уф. Может, вниз пойдем? Ну, не знаю. Ну, в общем, вот так вот. Дальше, наверное, еще будет интереснее. Посмотрим. Вот мы дошли до первой остановки. О, видите, специально садитесь, берите свой рюкзак или ранец, все там, открывайте и вперед. Кушать, подкрепляться, бутерброд, посмотрите. Вот, вон там озеро, видите? Это озеро. Вон там эта деревня. Речка. А дальше будет еще интереснее должно быть. Там есть специальный такой парк, где аттракционы все. Небольшое место, там может быть, я не знаю, 500 метров на 500. Но у него несколько домов, считается деревня. И там постоянные люди, постоянно много людей. Ухаживают, правда, за ним. Видите? Все. Только то, что рассказывал, так хорошо здесь, так все. И на тебе, посмотрите, какой дождь. Слышите? О! Ничего себе. Небо все. О! Вон дождь какой идет. А нам еще надо домой идти, же вниз надо идти. Но это прогнозировалось, да. Только мы прочитали, что в 6 часов будет дождь. Вон, видите, на горизонте, вон, видно там, вон там, что-то солнце пробивается. Вообще сейчас в Бельгии дожди идут недолго. Если дождь пойдет, он даже может ливень сумасшедший быть на 15-20 минут, максимум полчаса, даже этого не бывает. А потом раз, останавливается и опять лето. Вот подождем, посмотрим. Вот мы пришли домой. Вот наш дом. Камин, все красиво. Пришли домой, а дождик перестал. Вот паразит. Ну вот такой домик. В лесу. Телевизор. Такая терраса. Так, ну что еще вам показать здесь? Такие спальни 2. Камин.
Давно мы так не сидели, перед камином посидеть так. Мне нравится.